Службы, и редко приобрелся дома. Воспитание дочери и двух сыновей он поручил заботам дедушки и бабушки по материнской линии. Своего деда Ивана Александровича Пашкова дети видели мало. Бабушка, увлеченная Но... роль. И не письмо с признанием и борьбами, не умеет исполненный альбом, не перо из белых... И Самое главное, получит одобрение Поэтом. Он с нежным приветом ко мне обращался, Он дружбой без лести, меня ободрял, Он дум мою тайну разведать желал, Ему рассказала он вам подрасти, Там в жизни дикой, в жизни странной поэтому вас должен привыкать И песню думу забывать, под шум войны. Вот зимний колокольчик звонкий, сойдусь и помирюсь. По-прежнему ты все вижу, краснобай, отчаянный философ, лентяй, живешь себе без цели и без дела. Напрасно не будешь, коптич. Помилуйся, на вас не угодишь. И сделай я спросить, извольте-ка свет целый, вам назовет мои труды. Ой, опасный. Уж тогда сражался он с Москвой. Вы помните, он метил бы либералы. Брюзга, какой-то обещал, смотрите, как одет, как странный. Спонтанный ответ. Патриотки, маскарад. О нет, патриотизм устраивает филс. Не просто фильм или даже.